Конечно, я сидел в таком состоянии, таким философским. Ночной свободы хаос безотчетный к духоустройству прививает вкус. Весь этот мир от Бога и до черта, на миг выстраивая наизусть, пустая блажь, встающая из пепла, в простонародье званая судьбой, что при рождении памяти ослепла и по миру пошла с лесной клюкой заради хлеба, да еще немая мысль, жадностью наполнившая рот, кто все уже на свете понимает, тот ничего, увы, не создает, ему осталось только обоняние, но выхолощен воздух поутру, где мысль, лишь отягченное деянием, сойдет за правду на людском миру, но праве ежедневную заботу. Природа проступает даже тут, и дерева, вытягиваясь к Богу, корнями землю, как собаки, рвут. Уже сознание не болит, не боится сглазу, встает слепого солнца торжество. Еще Христа не принимает разум, а дух уже совершает путь его. Спасибо.